Так, вытаскиваем. Практически не видно было, да? Кого вытаскивал, блядь. Так, дальше я сюда заманался сюда. До обеда уже заманался. Везде опять. Так, ну что там, долго будет думать. Отечественный трактопром, блин. Все, пошел. Все, идем на обед. Автогрейдер спереди, я сзади. С обеда не знаю куда пока.
Сегодня праздник, 23 февраля, на улице Буран. Производим расчистку дорог с утра пораньше. Начали с комплекса пока Дагом, а потом перецепимся на Крыло. И так будем целый день. Немного морозно сегодня. Ну, ожидалось 30, но пока 18. Нормально. Снег пока мягкий. На расчистку вышли все погрузчики. Вот. Гусенички тоже вышли. Сейчас надо нам здесь дорогу сделать, потом объездную для молоковоза и на навозохранилище на 8-е поле. Ух ты, ё-моё. Тут-то мы не откопаемся, потому что не откопаемся. И главное, что интересно, эти все дни делал защитку с той стороны. Получается, как обычно, с этой стороны у нас. А на выходные стало дуть с противоположной стороны, где защиток нет. Обычно редко когда дует с противоположной. Да, здесь выезд надо погрузчиком каким-то откапывать. Так-то мы не сможем. Да, давно я здесь не был. Все перемешалось. Снег, навоз, силос. Все до кучи.
Надо было, конечно, пораньше выходить, но почему-то никто не сообщал. Нужно выходить, не нужно. Обычно мы те года всегда пораньше выходим. Погрузчика не видно, чтобы откопал ворота эти. Придется вокруг ехать. Ладно, сейчас пока еще не к спеху, тут пока техника выйдет, уголь завезет, потом они на навоз пойдут. Там уже их погрузчики откопают. Своего, как говорится, дракона. Стой. Сбежался. Ну что, поедем в степь. Вон даже газелька ездит по другой дороге, потому что со стороны въезда на комплекс дороги нет. С лицевой стороны дороги нет.
Так, надо еще сходить на старую ферму. Пока мисс. Так то снег то мягкий, свободно. Едем, не чувствуем. Вот тут наклало хорошо. Да, кстати, не поздравил всех с праздником 23 февраля. Всем здоровья, долголетия,
эти. Так, продолжаем работать. Вышли уже в степь. Сейчас тут пробьемся. Поедем к воротам, где выезд с комплекса. Там пробьемся. Ехать не видно, куда едешь. Блин, так можно заехать. Уже заехать. Уже мимо дороги пошел. Так, пока дороги делаем, не расширяем. Расширять пока некогда.
видать ничего. Снизить скорость. Да, едет. Снег пушистый, но забивает окно, не видно. Вам, наверное, ничего не видать. Ой, блин. Еще погрузчик стянуло. Будем пробовать вытаскивать. Еще и заглушенный. Да не вытащим. Даже пытаться нечего. Даже и пытаться нечего, ты его не возьмешь на льду заглушенный. Это бесполезно. Так, сейчас будем пробовать краном еще.
Что, пробуем? О, получилось развернуть. Пойдем глянем сюда. Все, вытащили.
Так, продолжаем чистить дорогу. Сейчас будем срезать бровку, потом уже начисто почищать в конце. А пока будем бровку срезать на приподнятом. Если полностью опустить, получается его сносит в сторону еще больше. Тут, правда, бровка высокая, с той стороны ниже, с той стороны лучше идет. Когда приподнятый, не так по снегу в сторону будет. Вот сейчас пониже бровка будет. Сейчас будет хорошо срезать. Вот. Все, тут мы снег зацепили. Все равно туда-сюда и потом почистил, и видно даже, что расширилась дорога. Вот так самое нормально. К оборотам я чуть. Конечно, надо больше, как говорится, делать защитки, нежели чистить дорогу. Когда защитки не забитые, не полные снегом, а лучше, не так дорогу задувает. А на дороге потом приходится всего лишь пару раз пройти и все. Зарезался в бровку. С лагом, конечно, с бабочкой лучше получается. У нее лопасть выходит наверх и выше выкидывает.